она соответствует, смотрите, фокус от зарабатывания денег, например, если мы раньше думали, надо больше зарабатывать, теперь фокус от зарабатывания денег надо перенести к сохранению денег. Например, если вы в прошлый месяц сказали, мне надо $2000 зарабатывать, или там 1000, или 5000 и так далее, скажите, мне этот месяц надо 1000 сохранить. Мне этот месяц 2000 инвестировать. Мне этот месяц 3000 сохранить. То есть, фокус от зарабатывания переместить к сохранению. Однажды мне один человек задавал вопрос, Давлатов, потом не будет так, что когда фокус переместим на сохранение, доходу уменьшается. Возможно. Иногда бывает такое. Если вы про продажи не думаете, она уменьшается. Она будет уменьшаться. Но еще я видел такую необычную вещь. Необычную вещь видел. Это что? Когда ты начинаешь больше сохранить, деньги притягивают новые деньги. Потому что в деньгах есть больше возможностей. Я начал откладывать деньги. Я вам расскажу свою собственную историю. Вспомните, я сказал, как делать. Я начал откладывать деньги. Эти деньги начали дополнительный доход мне принести. Потом я начал еще больше откладывать, еще больше принесли. Думал, классная вещь. Я еще старался капитал увеличить. Чем больше размер капитала увеличивалось, тем размер дохода увеличивалось. И я сидел и думал, классно. Наступил тот момент, что я меньше и меньше работаю, капитал больше работает. Думал, странно. Надо что делать? Надо больше сохранить и заставить работать. Надо больше сохранить, заставить работать. Единственное, что надо делать, надо больше сохранить, заставить деньги работать. Дело пойдет. Это будет прекрасно. Вот таком вещи. Дальше пойдем. Человек подсознательно сравнивает свои возможности со своим желанием и увеличивает расходы. Это происходит так. Это как работает, как она работает. Например, у человека есть возможность, у человека есть желание. Кто из вас заметил, что ваше желание всегда больше, чем ваши возможности? Вы заметили? Всегда охота больше, правильно? Например, возможности, скажем, $1000, а желание 3000. Например, скажем, что это парень зовут Арман. У Армана говорит, его возможно 1000, желание 3000. И он попал на такой тренинг, на такой похожий тренинг попал. Где говорится, что надо сохранить деньги. Где говорится, что независимо от твоего дохода, какую-то сумму откладывай. Начни откладывать какую-то сумму, независимо от твоего дохода. И что он говорит? Внимание. Знаете, у него какая мысль в голове? Я пока зарабатываю всего 1000. А вот если я заработал бы 3000, тогда точно откладывал бы. Пока не могу. У вас бывало такое? Честно. Так, крутится? Я верю. Некоторые люди, послушая меня, они сами говорят, Давлатов, они меня слышат, сам по себе говорят, Давлатов, я так и так сам знаю, что надо откладывать. Но дело в том, что я только 1000 зарабатываю. Если 3000 зарабатываю, точно сохраню. То есть, якобы, причина того, что я не могу откладывать, якобы это связано с тем, что я мало зарабатываю. И знаете, эта мысль создает у них убеждение, что ты не можешь откладывать, потому что ты мало зарабатываешь. Значит, все расходуй. Поняли, да? Результат, итоги, эта мысль приводит к тому, что они все эти деньги расходуют, потому что убеждены, что если, поскольку они мало зарабатывают, они не могут сохранить. Якобы это, вот когда больше зарабатывают, тогда буду. То есть получается, что подсознательно они сравнивают желание с возможностью, это подталкивает к увеличению расхода. И они увеличивают расходы. Вот такая картина. Вы слышали когда-нибудь свои родные, близкие или сами кому-то-нибудь говорите, начни хотя бы чуть-чуть деньги сохранить. Говорят, да мне и так не хватает, что сохранить-то? Вы говорите, послушай, у тебя вечно будет не хватать. Откладывай чуть-чуть. Он говорит, да мне тебе легко сказать. Слышали подобные вещи? Вот это симптом. Я хочу сказать, это симптом создает поведение людей. Возбуждает их сознание. Они начинают так еще, знаете, спорить с вами. Я одному человеку один раз сказал, сохрани деньги. Он начал со мной спорить. Я сказал, послушай, я тебе ничего-то плохое сказал? Я всего лишь сказал, что ты можешь стать успешным. Ну, все потрат. Еще остальные продай потрат. Какая мне разница, все потрат. Чего я с тобой спорить-то? Правильно? Пожалуйста, все потрат. Если тебе надо будет помочь, я помогу потратить.
Сопротивление такое, внутреннее такое сопротивление. Потому что человек привык все потратить и хочет сам себе убедить, что я правильно делаю. Например, вы придете своему сыну, своему брату, свою дочку, говорите, что делай не так, а так. Например, он курит или он пьет, он по утрам поздно встает, по ночам долго сидит в компьютере. Вы ему что-то говорите, вы ему хорошее говорите, а он сопротивляет? Да. Знаете, он внутри сопротивляет, он лицо делает вот так. Ну, вы вечно придретесь на меня. Странно, вы ему хорошего сказали. Мир так создан. Вы человеку говорите, стань хорошим, он сопротивляет. Ну хорошо, оставайся таким гадом тогда, ладно? Интересно. Вот я почему это хочу, чтобы вы поняли. Это все наше мышление. Вот проблема где. Дальше пойдем. Внимание. Надо сегодняшние возможности сравнивать с теми возможностями, которые у вас раньше были. Например, сегодня, когда придете домой, вспомните 2 года назад. У вас не было такого дохода, как сейчас. 5 лет назад вспомните, у вас, возможно, дома не был такой ремонт. Возможно, у вас не была такая машина. Возможно, у вас не был такой, возможно, бизнес. Согласны? Возможно, у вас были долги 5 лет назад. Когда вы глядите назад, внутри как-то благодарность появляется. Заметили? Как это, знаете, гордость, как-то благодарность появляется. Но когда человек вот так сравнивает, он себя чувствует, да у меня и так не хватает. Что поделать? А на самом деле, как вы думаете, вот Арман, он думает, что я пока 1000 зарабатываю, это мало, не могу откладывать. Вот я буду откладывать, когда 3000 зарабатываю. Как вы думаете, он будет откладывать, когда 3 зарабатывает? Потому что у него желание станет больше. Когда возможность станет 3, желание будет 5, 10 и так далее. А 5 будут то же самое. Поэтому это бесконечный цикл. Внимание. Фундамент изобилия жизни человека – умение быть благодарным с тем, что у него есть. Фундамент изобилия жизни человека – это умение быть благодарным с тем, что есть. Другими словами, каждый день вспоминайте, как 10 лет назад вы жили, 5 лет назад жили, в 90-х годах как жили. Если и это вам не помогает, вспомни, как родители наши жили тогда. У вас внутри будет такая гордость, такая благодарность. Вот я сейчас так говорил, у вас внутри уже такое приятное состояние. Вы чувствуете? 2 года назад, возможно, у вас проблем или больше. Возможно, у вас не было бизнеса, который сейчас есть у кого-то из вас. Правильно? У кого-то 5 лет назад не было такой доход, как сейчас. Когда оглядываете назад, вы думаете, я столько сделал, Аллах даст жизнь, здоровье, еще дальше делаю. Правильно? Еще все будет хорошо, я справлюсь и дальше сделаю. Потому что когда человек сравнивает сегодняшние возможности с ранней возможностью, у него формируется благодарность. Благодарность к тому, что есть. И это позитивное состояние. Это положительное состояние. В этом положении человек себя чувствует маленьким, неуверенным. А в этом положении, когда возможности сравнивать с тем, что было раньше, более увереннее, более спокойнее. Нету спешка нету. Ты уверен, что ты справишься.